И всем привет, ребята, вы на канале Кирилл Мэн, но сегодня я буду играть в Brawl Stars и Апатьбол на 420 кубков. Ну а мы поехали. И играть я буду, как вы уже поняли, в одиночное ШД. Я сейчас записываю этот ролик примерно в 22:07. Примерно. Для меня это так себе часы, сколько времени, потому что мне пофигу. И, ребята, кто сидит, все школы закрывают на карантин. Но не придется делать домашнее задание. Как вы уже это поняли. Потому что никто домашнее задание не отменял. Потому что у нас, если я просто про свою говорю, про свою школу, у нас 2 недели будут задавать домашнее задание, а 3-ю неделю у нас каникулы. Нам не будут задавать домашнее задание. Вот. Так что вот так. И, ребята, появился новый бравлер Джеки. Я бы его хотел, но это не легендарный, не мифический, не эпический. Это просто сверхредкий. Да. Просто сверхредкий боец. Ребят, извините за этот тихий голос. Или он не тихий. Вы напишите в комментариях, тихий он или нет. Надеюсь, он нормальный. Иногда бывает, когда я ору на видео. Такое бывает. Тупо дерево закрысил. Он меня хотел закрысить, а я его закрысил. Я его спалил, то, что он в кустах сидел. Какого хера меня пожали? 8-бит предлагает Тим. А 8... Это не тебе. Говнюк. Это не тебе, говнюк, было, Тим. А это мне. Если он меня закрысит, я не знаю, что я буду делать. Ты дебил. Извините, то, что я сейчас просто ору так. Просто зачем? Мы же с ним тимлись. Он меня просто взял и убил. Зачем? Зачем? Не понимаю. И, ребята, я вернусь, когда буду 419 кубков, короче. Поехали. И, ребята, как я обещал, я вернулся, когда у меня уже 14-19 кубков. Я сейчас играл в Brawl, так что вот так. Мне осталось всего-то 1 кубок. Это 6-е место или 5-е. 6-е у меня может быть -1 кубок. Так что вот так. Лучше всего 5-е место. Потому что там могут дать +2, и там будет 1 кубок. Я прокакал кубки. -5. Хотя я могу пойти в Brawl и там затащить катку, и у меня будет за пределами. Я сейчас не хочу считать, потому что это занимает очень мало времени. И
Блин. Круто. Чего? Я думаю, он сейчас забьет. Нифига себе. Мазила. Да блин, они задолбали. У них Пенни, она задолбала ставить. Ребят, я прокачал Барли на 15-й. Я не хвастаюсь, я просто говорю. Типа то, что я хотел всех на 15-й, но почему-то начала быть на 20-й. Надо было это делать заранее, потому что... Ну... Ладно. Я так уж и быть посчитаю. У меня будет 424. Так. Тот за мной наблюдает, но мне пофиг. Главное, чтобы он меня не пригласил. Потому что... Если он меня пригласит, мне будет капец. Так уже долго игра идет. Нифига себе. Мы боремся. Только, видимо, недостаточно. Жалко. Жалко. Хотел выкинуть, но не получилось. И это или проигрыш, или просто ничья. Ура! Ой, пас поставил. Я сейчас раздолблю. Красавчик. Не знаю, я правильно посчитал? Нет. Просто я просто тушил. Ну ладно, ребята, ну а с вами был Кириллмен. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.